Всем привет! Добро пожаловать на 64-й урок. Сегодня у нас разборы 63-го урока, и это песня о Москве. В этой песне у нас достаточно сложная левая рука. Это такой басовый ход. Вам нужно будет хорошо постараться, чтобы выучить. Левая рука. Показываю ход очень медленно. Диез то же самое. До диез, фа диез, си, ми. И все то же самое. На повтор, повторяйте вместе со мной. Ходом будет вся пьеса. Только в припеве будет си минор, изменен на ре мажор. А так все будет то же самое. Поэтому очень важно, чтобы вы этот ход хорошо выучили. В правой руке. Соединяем. Дальше в запеве в левой руке все то же самое, что во вступлении. В правой руке аккорды. Попробуем соединить. Ты никогда не бывал в нашем городе светлом, нам вечерней рекой не мечтал на заре. Друзьями ты не бродил по широким проспектам, значит, ты не видал лучший город земли. Мелодия в правой руке. Дальше.
Немножечко меняется. Учим. Левая. Здесь то же самое пока. А сейчас вместо си ре. Остальное все то же самое по кругу вместе с ре мажором. В правой руке. Припев, опять-таки для тех, кому нужна мелодия в правой руке. Соединяем. То же самое, что в припеве, в правой руке.
соединяем.